около двух часов назад я шел по Полтавскому шляху в районе улицы Дмитриевской. Я увидел, как неизвестный гражданин бьет ножом, бьет ножом, человека. Сказал, что я сотрудник милиции, показал служебное удостоверение. Сказал, чтобы он бросил нож и остановился. Ну, вел он себя крайне неадекватно. И, то есть, после того, когда он услышал о том, что я являюсь работником милиции, то есть он крайне агрессивно к этому отнесся. То есть он не не бросил нож, он наоборот ну, напал на меня, после чего попытался скрыться, попытался э, ударить меня ножом, но пытался убежать. То есть и в конце улицы Дмитриевская, то есть он был задержан. Это все происшествие увидел наш оперативный сотрудник и представившись сказал, чтобы он бросил оружие на землю. Данный гражданин сказал, отойди, иначе тебе будет хуже, и нанес два пола ранения, одну в району головы, другой в району руки. И э, пытался скрыться. Я обязательно буду... Клопотати перед міністром внутрішніх справ про захочення цього співробітника, а також тих співробітників, які здійснюють охорону громадського порядку в Харківській області і проявляють мужність і вірність нашому народу і нашій присязі. Ми з жіною приїхали забирати полтавський шлях 37 фута на Ямалі, на могилу тещі. я, не должны были отдать сдачу. Я жену попросил, говорю, останься, забери сдачу. У него не было сдачи. А я говорю, я отойду в туалет. И получается, мы столкнулись с этим гражданином прямо на выходе. То есть столкнулись друг с другом, он начал мне грубить. Жена как бы за меня начала заступаться, не лезь, зачем он тебе нужен. Вот. Он стал уходить и как бы жену начал обзывать. И я вернулся обратно к жене. Вот. он ее обзывает, я говорю, чего ты обзываешься, я говорю, иди, короче, иди сюда. Вот. И после этого он кинулся, первый раз я спотыкнулся, упал назад, там бордюр какой-то был. Вот. Когда я встал, тогда он ударил меня первый раз ножом, ни с того ни с сего, он просто, он уже, я увидел, он уже нож держал вот так, ну, я не увидел нож, но руку он постоянно держал за собой. Вот. Когда он ударил меня ножом, тогда я выбежал на сам Полтавский шлях с этой арки, и начал за ним гнаться. Рядом был, ну, чисто это была случайность, рядом был сотрудник милиции. Вот. И он начал мне помогать, он тоже его догнал. Я ему крикнул сотруднику, аккуратно у него нож в руке. Уже возле речки помогли нам, э, там какая-то фирма, охранники помогли его задержать.